И памперсы не за что будет. Вот в чем дело. Шли на мели. Зачем памперсы? Если тебе что-то приходило, теперь на памперсы было для ребенка. Пока подрастет. Только в памперсах надо долго. Нет, когда уже ходит раз в сутки, то тогда хорошо. Просто следишь за этим. И все. Доброе утро после обеда. Курям не знаем, что делать. Они едят зерно, что не едят.
Іду.